Привет! Не знаю, как ты все-таки решился задаться таким вопросом, но все же я постараюсь вкратце тебе на него ответить. Возможно, это будет самое короткое видео на моем канале, но все же твое рвение к этому скрытому знанию стоит того. Итак, начнем. Для начала разберемся, кто же такой этот загадочный кит. Статья в Википедии гласит: кит с греческого «морское чудовище» является морским млекопитающим из инфраотряда китообразных, не относящийся ни к дельфинам, ни к морским свиньям. Касатка и гринда имеют слово «кит» в своих неофициальных названиях «кит-убийца», хотя по строгой классификации они являются дельфинами. В устаревшей классификации под китами подразумевали гладких китов. В старину под словом «кит» иногда подразумевался левиафан. Отличное определение, однако слово «гринды» и «левиафан» определенным процентом зрителей покажутся незнакомыми, поэтому ставь лайк, и мы обязательно разберемся и в этом вопросе. Продолжим. Чтобы глубже разобраться, могут ли киты чихать, обратимся к их анатомии. Поскольку у китов нет жабр, они дышат легкими, и больше всего подверглась изменениями в процессе эволюции их дыхательной системы. Раньше их ноздри находились на передней части головы, потом они постепенно переместились наверх. Сейчас они образуют одно или два дыхательных отверстия, которые облегчают получение кислорода на поверхности воды. Под водой дыхательные отверстия закрываются двумя маленькими клапанами, а так как воздушный проход не соединен с ртом, нет опасности, что вода попадет в легкие. А пока мы не ответили на твой вопрос, попробуй угадать в комментариях, действительно ли киты умеют чихать, или это все неправда. Киты обычно поднимаются на поверхность, чтобы подышать воздухом каждые 5-10 минут, но иногда они могут оставаться под водой в течение 45 минут. Вынырнув на поверхность воды, кит сразу же выпускает из легких использованный воздух. Когда он это делает, раздается сильный шум, слышный на значительном расстоянии. А из чего же состоит фонтан кита? Это не вода, а просто отработанный воздух и водяные пары. Чтобы полностью сменить воздух в легких, кит пускает фонтан несколько раз, после чего он глубоко погружается в воду. Некоторые киты известны тем, что могут нырнуть на глубину 600 метров. Иногда большие киты поднимают хвост над водой или даже прыгают в воздух, полностью отрываясь от поверхности воды. Таким образом, киты выдыхают, и прежде чем вдохнуть, пускают фонтан воды через дыхало, что можно сравнить с чиханием. Так вот, мы и ответили на твой необычный вопрос. Действительно, киты умеют чихать. А теперь, если ждешь еще новых выпусков, подписывайся на канал и ставь лайк. Это нас мотивирует создавать больше роликов. До скорых встреч!